Есть один необычный источник, поддерживающий идею существования страны Му. В своих обширных видениях, сделанных им за четверть века, самый выдающийся американский ясновидящий Эдгар Кейси широкими мазками и тонкими штрихами описывает затопление двух огромных континентов – континента Му в Тихом океане и Атлантиды в Атлантическом. Он также в общих чертах описывает религию, очень похожую на ту, о которой, по словам Черчорда, рассказывали мексиканские таблички. Свою информацию Кейс извлекал из своих толкований прошлой жизни нескольких сотен людей, телесные воплощения которых на Атлантиде, в стране Му и их колониях он описывает в таких захватывающих подробностях, что, как говорят итальянцы, «se non è vero, è ben trovato», если даже и неправда, недурно закручено. Страну Му, так Кейс для краткости называет Лемурию, он описывает как континент, занимавший большую площадь в южной части Тихого океана, который погрузился под воду даже еще раньше Атлантиды. Появление спасающихся бегством лемурийцев на полуострове Юкатан, по словам Кейса, сыграло свою роль в изменении цивилизации, которая уже была создана там атлантами, хотя именно цивилизация атлантов оказала самое сильное влияние на формирование самой древней культуры на Юкатане. Если верить Кейсу, во время окончательной гибели Атлантиды большая часть полуострова Юкатан тоже погрузилась в море, и полуостров принял свои современные очертания. И снова может показаться бесполезным следовать таким зыбким указаниям, как толкование ясновидящего Кейса, если бы не тот факт, что многие видные советские геологи, которых цитировал Жиров, высказываются в поддержку того, что некий большой континент погрузился в воды Атлантики в сравнительно недавние времена. Более того, ведущий геолог университета в Майами Чезаре Эмилиани категорически утверждает, что на основании данных, полученных при помощи колонкового бурения в Мексиканском заливе, затопление части Юкатана произошло около 12 тысяч лет назад. По его словам, в конце последнего великого оледенения колоссальные потоки ледяной воды подняли уровень воды в Мексиканском заливе, как и во всем Мировом океане, более чем на 130 метров. Указывая на карте на Антильские острова, он очень конкретен. Именно здесь могли погрузиться под воду последние останки Атлантиды Платона. Затонувший континент Атлантида, которую Кейс располагает почти там же, где поместил ее в Атлантическом океане Платон, погрузилась под воду, по словам Кейса, в результате последовавших один за другим 3 катаклизмов. Основываясь на своих видениях, Кейс утверждает, что многие массивы суши поднимались из моря или погружались в его пучину в ходе ряда катастроф за сотни тысяч лет, неоднократно смещая полюса и заставляя замерзать тропики, в то время как в регионы с вечной мерзлотой приходило тепло, а почва постепенно становилась плодородной. У первой катастрофы, произошедшей с Атлантидой, нет определенной даты, хотя упоминается 50 722 год до нашей эры, когда состоялось собрание, посвященное обсуждению того, как избавить Землю от угрожающих полчищ доисторических зверей. Первая катастрофа на Атлантиде, очевидно, произошла вскоре после этого. Толкования Кейса рассказывают о том, как перед первой катастрофой небольшая часть атлантов уплыла с родины в Южную и Центральную Америку, Египет и в края, которые теперь называются Испанией и Португалией, чтобы найти себе там убежище. Кейс описывает борьбу на Атлантиде между двумя основными кланами – сыновьями единого закона, которые считали, что их тела – это храм живого Бога, с которым они могут общаться при помощи медитации, и сыновьями духа зла, противостоящими сыновьям единого закона, и использовавшими свои созидательные силы для возвышения над другими людьми и обретения власти над ними. Бедствие, подстигшее Атлантиду, Кейс приписывает отчасти
пагубному влиянию сыновей духов зла, отчасти по расчету других людей при использовании энергии. Во время первого разрушения Атлантиды большая часть региона Саргассово моря ушла под воду. Был затоплен огромный массив суши, который сам мог бы считаться континентом. В результате такого дробления, очевидно, появились большие острова, разделенные проливами, ущельями, заливами, бухтами и реками. Вы прослушали фрагмент из книги «Тайны пирамид ацтеков и майя», автор Питер Томпкинс.